Привет, друзья! Выдалась минутка, и я читаю стихотворение отца «Засуха». Стояло лето, жаркое, сухое, земля гудела, словно монолит, завяли травы на лугах от зноя, листва с деревьев мертвая летит. Поднявшись, солнце красное и злое рвало прохладу утра на куски, а выцветшее небо голубое, казалось, умирало от тоски. По полю пролегавшая дорога под сенью леса спрятала концы. Косматые, рождаясь ненадолго, гуляют в поле вихри сорванцы. За дымкою, за сизою, дрожащий, расплывчатый, далекий горизонт, подсолнух желтоликий, увядший, истомою погружен в мертвый сон. Березка с запыленную косою, поникшая и жалкая, стоит, а тучи ходят где-то стороною, и гром нигде желанный не гремит.